Дорогие читатели, в интернете уже пишут, что волхвы двинулись в путь. Да и все православные люди тоже об этом знают, готовятся к крещенскому сочельнику, готовят сочево, готовят разные блюда. Сегодня читатели обменялись рецептами, как приготовить Наполеон по другому и оригинальному рецепту, как приготовить на праздничный ужин горбушу. Мне же хочется вам рассказать одну притчу, о которой мало кто знает. Легенда о четвертом волхве. 3 восточных мудреца пришли поклониться к Спасителю, рожденному в маленьком иудейском городке Вифлееме. Волхвы были наимудрейшими и образованнейшими мужами своего времени. По преданию их звали Мельхиор, Гаспар и Валтасар. Они принесли младенцу Иисусу символические дары: золото как царю, мира как человеку, и ладан как Богу, и поклонились ему от лица всех мудрых людей земли. 3 – библейское число полноты. Однако существует легенда о том, что волхвов было не 3, а 4. Последнего из них звали Артабаном. И он не смог поклониться Спасителю словом, потому что всю дорогу к нему служил его земным чадом делами. Артабан был очень богатый вельможа и продал все свое имущество ради того, чтобы поехать в Палестину и подарить Христу 3 прекрасных драгоценных камня. Путь его лежал через лес, где мудрец встретил тяжело больного еврея. Рассудив, что Богу нужно служить любовью, Артабан употребил 1 камень на лечение и содержание в гостинице встреченного путника. Он лично ухаживал за больным, пока тот не выздоровел, и опоздал в Вифлеем. Когда волхв прибыл к месту рождения Мессии, воины Ирода Великого как раз убивали по приказу своего царя вифлеемских младенцев. Ради того, чтобы спасти хоть одного ребенка, в доме, где он остановился, Артабан отдал начальнику отряда воинов 2-й из даров, приготовленных Господу. Позже он много лет следовал за Спасителем, всюду помогал людям, пока, наконец, не увидел его через 30 лет, уже идущим на Голгофу. И здесь он спас от бесчестия девушку, употребив на уплату долгов ее отца последнюю из своих драгоценностей. Во время землетрясения, после крестной смерти Господа, Артабан был поражен упавшим со стены дома камнем и умер. Но перед смертью ему явился Христос, приветствовавший его евангельскими словами: «Истинно, истинно говорю тебе, все, что ты сделал одному из меньших братьев, сделал мне», и объявил о том, что дары мудреца были приняты им.